Интересная игра, очень динамичная. И первые минуты, которые они забили четыре трюльника подряд. Повернулась в другую сторону, пришлось менять защиту. Поменяли защиту, все пошло нормально. Ну а днепровские пацаны молодцы. Поздравляю, там много моих воспитанников. Ну, у нас команда немного поопытнее, и они сыграли то, что я им попросил, они сыграли и сделали результат. Ну, по сравнению с вчерашним, да. Вчера была наша игра абсолютно невразумительная, не впечатляющая. Но сегодня мы показали отточенные движения в защите в нападении. Удалось сделать то, что задумывал тренер перед игрой и по ходу игры. Удалось. Счет. 10 плюс 10 – это очень хорошо против такой сильной команды, как Днепр. Но на самом деле, видите, как получается, когда мы, наша команда плохо играет, и мы проигрываем. Это не соперник у нас выигрывает, а мы сами отдаем победу. И поэтому все будет зависеть от нашей команды, от нас. Сыграем хорошо, здорово, все получится, мы обязательно победим.